Здравствуйте! Сегодня мы с вами изготовим картину из семян тыквы. Для работы будем использовать картон, семена тыквы, бумагу, клей, ножницы и пластилин. Итак, возьмем черного цвета лист картона и основу более плотную. Основу проклеим клеем. И наклеим черный картон. Далее изготовим вот такую вазочку. Я тоже использовала черный картон и наклеила семена тыквы. Использовала полимерный клей. Теперь оформим нашу вазочку. В нижней части нашей основы по центру. По центру разместили. Дальше для цветочков нам понадобятся стебли. Стебли я вырезала из обычной белой бумаги. Их тоже можно закрепить на клей, чтобы они у нас держались хорошо. Дальше нам необходимо с вами изготовить цветочки. Для этого из картона я вырезала круги. Примерно диаметр их 4 сантиметра. Итак, возьмем круг, пластилин. Для сердцевинки я буду использовать желтый пластилин и семена тыквы. Это наши лепестки. Их можно, семена, приклеить, закрепить при помощи клея, чтобы они держались хорошо на кружочках. И располагаем наши цветочки на картину. Так, для листиков можно использовать бумагу. Можно использовать бумагу, но я возьму также семена тыквы. Располагаем. Так, картина готова. Можно ее оформить в рамочку. Возьмем рамочку и оформим в рамочку. Вот что получилось.